Здравствуйте. Сегодня в интернете я нашел список признаков, по которым отличают лженауку от науки. И наши ученые, наш комитет по лженауке четко говорит, вот этим заниматься не стоит, это глупости, это неправильно. И только то, что мы советуем, является настоящей наукой. Для эксперимента я решил провести судебное расследование, судебное заседание по делу Джордано Бруно, именно исходя из принципов нашего сегодняшнего понимания о том, что такое лженаука. Мы будем использовать не те доводы, которые использовались в реальном средневековом суде над Джордано Бруно в городе Риме, а те, которые определяют на сегодняшний день, является ли лженаукой то или иное направление. Первое. Выступающий специалист имеет ученую степень в одной области науки, а гениальное открытие делает совсем в другой. Подсудимый Бруно является священником, не удостоенным ни одной ученой степени. Он автор многочисленных трактатов, что явно показывает его склонность к графомании. Он пишет о вещах, о которых не может ничего знать, не являясь признанным авторитетом в области астрономии. Вердикт. Виновен. Употребление словосочетаний «официальная наука», «официальная парадигма». Постоянные претензии к научному сообществу. Подсудимый отрицает официальный подход, подтвержденный работами гениальнейших ученых всех времен Птоломея и Аристотеля. В течение 8 лет, пока шло судебное разбирательство, еретик неоднократно называл современную науку ложной, а выводы признанных ученых Европы необоснованными. Вердикт – виновен. Третье. Неупоминание альтернативных гипотез. Подсудимый постоянно сравнивает свои выводы с признанными официальной наукой. Вердикт – невиновен. Четвертое. Список литературы в конце научной статьи или книги. Среди источников, используемых автором, преобладают не научные труды, а популярные книжки. Нами уже упоминалось, что автор использует не труды признанных корифеев науки, а пользуется абсолютно ненаучными работами сомнительных специалистов. Возьмем, к примеру, Николая Коперника. Кто это вообще такой? После многих лет попыток обучения он наконец сумел получить степень доктора канонического права. Этот человек занимался лечением, не имея степени врача. Он построил гидравлическую машину, подающую воду в дома города Фрамборке, не имея лицензии на инженерную деятельность. Работа этого лжеастронома без ученой степени не была признана официальной наукой. Именно такие авторы являются авторитетами для подсудимого. Вердикт. Виновен в распространении лженаучных данных. Пятое. Использование очень простой логики для объяснения сложных объектов, явлений. Например, если из А следует Б, то из Б следует А. Предлагаются простые решения сложных явлений. Подсудимый подсовывает нам выдернутые факты из наблюдений за небесными светилами и на этом основании делает свои выводы. А где глубокое осмысление божественного промысла и мыслей, изложенных в трактатах официальных теософов? Этот еретик, исключив главные звенья логической цепи, подменяет истинно научное мировоззрение на псевдологические заключения. Вердикт. Виновен. Шестое. Чрезмерная глобальность обобщений и безапелляционность суждений. Использование слов «никто» и «никогда». Обвиняемый смеет рассуждать о возможности существования других миров, других цивилизаций. Он смеет утверждать, что следует из мысли, что Земля крутится вокруг Солнца, мир един. Таким его создал Бог. Это подтверждается официально наукой. Вердикт. Виновен. Седьмое. Красивые книжки, изданные большим тиражом и неспециализированным издательством. Ни одна типография при университете этих светочей официальные знания не взялась публиковать теоретические книги этого лжеученого. Вердикт. Виновен. Восьмое. Коммерческий характер лженаучной деятельности. Подсудимый смеет утверждать, что такой подход позволит развиваться географии, экономии, астрономии. Государства, введшие гелиоцентрический взгляд на Вселенную, разбогатеют и будут властвовать над миром. Вердикт. Виновен. На основании вышеизложенного прошу признать Джордано Бруно лжеученым, распространяющим вредные ненаучные мысли, приговорить к сжиганию на костре. Приговор вынесен судом города Рима 1600 года от Рождества Христова на основании положения о признаках лженауки 21 века. Приговор окончательный и обжалованию не подлежит. Для чего вообще я провел весь этот фарс суда? Для того, чтобы показать, что принцип, если современные ученые не считают это направление правильным, то оно действительно неправильно. Так ли это? Самые смелые изобретения сделаны не вследствие каких-то ученых мыслей, уже существующих. Они сделаны вопреки им.
подумайте об этом в следующий раз, когда будете клеймить что-то лженаукой.